Меня часто спрашивают, откуда я черпаю сюжеты. А вот отсюда. Здесь все мои личные вещи, набивающие одно воспоминание за другим, так что творческий голод мне не грозит. Я Рэй Брэдбери, а это театр Рэя Брэдбери. Механические песочные часы, барометры. Кто из нас не размышлял, развалившись в кресле, а вдруг погода — разумное существо, как она движется и как подчас съедает людей живьем? А еще, поздней ночью, разве не царапал ваши окна ветер, словно некормленный кот? И если вы впускали ветер в комнату, чем это могло кончиться? Ветер. Сценарий Рэя Брэдбери по одноименному собственному рассказу. В главной роли Майкл Саразин. Рэй Хенвуд. Режиссер Грэм Маклин. Да, ты опять здесь. Алло, Херб. А, это ты, Джон. Как ты? Сьюзан дома? Да-да, дома. А что? Черт побери. Что стряслось? С тобой все в порядке? Ты слушаешь? Герб, приезжай ко мне, хоть на пару минут. Извини, у меня Энн и Кит в гостях. Мы в бридж играть сели. Да, конечно, конечно. Забудь. Мне твой голос не нравится. Может, сам приедешь? Нет-нет. Зачем тащить свои проблемы к тебе в дом? Тебе это может навредить. Навредить? Герб! Я тебе перезвоню, извини.
Никто меня даже не услышит. Нет! Боже мой. Он похож на огромного пса, что топчется у двери. Хочет выманить меня из дома. Это запись для тебя, Герб. Если попадется тебе на глаза. Герб, тебе известно, я изучал ветер, измерял его силу все эти годы. Бурю в Новой Зеландии в 68-м, ураган Хина на острове Фиджи, а совсем недавно ураган Гилберт в Карибском море. Огромные разрушения. Я повсюду следовал за изменениями погоды. А теперь погода преследует меня. Всю жизнь он исследовал ураганы и бури, а потом чокнулся, и ты несправедлива. Герб, признай, я права. Джона называли странным, я имею в виду здравомыслящих новозеландцев. Почему же они отдали его тебе на поруки? Ему нужна моя суть, Герб. Мои мысли, мозг, вся сила моей психики. Ему нужен мой интеллект.
Мы вместе работали больше года. Он твой коллега? Да. Мы близко сдружились. Он умница, знаете ли. Но ему пришлось несладко. Только в этом он сам виноват. В Тибете я пошел в Гималаи, в долину ветров, туда, где ветры, собравшись, обсуждают свои разрушительные планы. Это была высокая, неуютная гора, голая скала, и даже касаться ее святотатства. Но я не побоялся. Я вскарабкался на 2000 метров увидеть то, что не предназначалось для моих глаз. Зрелище было ужасно. Не один, а сотня ветров собрались там. Я спрятался в пещере, но все слышал и видел. Слишком многое открылось мне. Нет. Ничего у тебя не выйдет. Вон из моего дома. Убирайся прочь. Вон. Убирайся. Вон, убирайся. А теперь ты где? Врешь. Минутку. Минутку. Я сейчас. Алло. Джон, что там у тебя? Я звоню уже 3-й раз. Много чего. Герб, тебе лучше все-таки приехать. Боже, у тебя ужасный голос. Нет, все нормально. Дом выдержит. Двери на засове. На засове? От кого? Ты не поверишь. А ты попробуй, объясни. Ты с друзьями в карты играешь? Дай послушать. Что? Да отними трубку от уха, чтобы мне было слышно. Ради всего святого.
Вот, слышишь? Я принесу лимоны. У тебя не очень хороший расклад. Прости. Как мило. Брось все и приезжай ко мне. Бросить все? Ни за что. Какая у вас погода? Какая за окном погода? Никакой. У нас прекрасный вечер, Джон. Понятно. Ты ему не нужен. Только я. Ты бабочек никогда не коллекционировал? Нет. Как мы собираем вещи, он летает по всему свету, коллекционируя людей. И теперь пришел за мной. Тебе случалось прислушаться к шуму бури? К этому предсмертному вою, к голосам, оплакивающим самих себя? Это голоса людей, которых он уже настиг и пожрал. Ты спятил. Да-да, пусть так. Думай, что хочешь. И оставь телефон в покое. Прощай. Ну ладно. Выходи. Я сдаюсь. Второй раз за месяц электричество отключилось. Ну и что? Кофе при свечах — это так романтично. Странная штука жизнь. Одинокая штука. Даже для женатого. Можешь быть в чьих-то объятиях и ощущать себя за миллионы миль от нее. Я сижу на своей самоуверенной заднице не так уж далеко от него, а его одинокий дом окружен ночью и бог знает чем еще, а один из самых лучших людей на земле — Герб. Ваш ход. Сейчас. Значит, снова играем? И сосредоточьтесь. Привет, Герб. Герб, Герб. Пока, Джон. Не вешай трубку, пожалуйста, нет. Нет. Хватит, хватит, хватит. Черт возьми, что со мной происходит? Нет. Нет. Нет.
О, нет. Я же тебе нужен живым. Ты хочешь забраться внутрь меня, так, чтобы я стал частью тебя. О, нет. Нет. Да? Кто? Я мог бы поклясться, что слышал его голос. Этот смех я узнаю всегда. Джон! Джон, что за шутки? Где ты? Джон!